Доброго ранку. Десята година програма Наше здоров'я. Ми в нашій програмі неодноразово розповідали про методи лікування онкологічних хвороб, але жодного разу ще не підняли питання, які є причини та механізми розвитку злоякісної пухлини. Чому звичайна клітина людського організму може перетворитися на ракову? Дивіться наш наступний сюжет. Скільки не йде мова про необхідність раннього виявлення онкопатології у населення, а ситуація практично не змінюється. Операційне відділення Кіровоградського обласного онкодиспансеру працює в надзвичайно напруженому режимі, а лікарі-хірурги там практично щодня зайняті на складних і дивовижно складних операціях. Рак це злокачественне новообразування епітеліальних покровів, тобто те, що відбувається з епітеліальних тканей. В организме много систем, много органов, и практически в каждом может возникнуть злокачественное новообразование. Это правда. Просто мы можем говорить о другом, о том, что некоторые локализации достаточно часто встречаются, а некоторые являются достаточно редкими. Поэтому, когда мы говорим о раннем выявлении, естественно, мы обращаем внимание на те локализации, которые, как правило, в том или другом регионе наблюдаются чаще, чем другие. Ну вот у нас на Кировоградщине, конечно же, это рак кожи, на втором месте рак легких, рак желудочно-кишечного тракта, рак молочной железы. Вот те приоритеты, о которых я сейчас сказал, и мы и пытаемся выявить при массовом обследовании населения. По только некоторым локализациям мы четко знаем, от чего возникает рак. Это как правило, мультифакторное заболевание, но есть некоторые вещи, некоторые локализации, которые имеют один единственный направленный агент, который может привести к раку. Вот если мы уже заговорили о раке шейки матки, это вирусная патология, которая при определенном состоянии иммунной системы организма может привести к раку. То есть не обязательно даже вирус вызовет. Присутствие вируса в организме есть, а новообразование может не быть. Но когда эти факторы вот они соединяются, тогда и может возникнуть новообразование. К примеру, Япония. В Японии до недавнего времени была самая высокая заболеваемость раком желудка, потому что они много употребляют в пищу рыбы, рыба имеет мелкие косточки, вот это механическое травма она приводила к такому такой к такой высокой заболеваемости поэтому в скрининг к примеру в Японии входит обязательно эндоскопическое исследование то есть я клоню к тому что это регионарный регионарный скрининг он приоритеты выявляет в каждом регионе отдельно у нас конечно же это осмотр кожных покровов У нас, звісно, це флюорографія або рентген легких, то що должен Осмотр кожен на кожен рік. Взятє мазків, то, що входить в поняття у нас на Україні скрининга патології злокачества. Якщо у вас на шкірі без причини стали з'являтися синці, якщо після порізу у вас довго не згортається кров, Якщо у вас з'явилися будь-які кровотечі, необхідно здати аналіз крові та дізнатися про рівень тромбоцитів. Це дуже маленькі клітини крові, їх навіть повноцінними клітинами не назвеш, але переоцінити їх роль неможливо. Ірина Павловна, часто кровотечення, наприклад, теж зв'язують з проблемами іменно гематології і гематологічних заболівань. Обосновано ли це? Да, так, це обосновано. Не завжди. любое кровотечение или кровоточивость связана с каким-то нарушением системы кроветворения или нарушением гемостаза, то есть сворачиваемости крови. Но если такие проблемы возникли, прежде всего надо исключить патологию крови. А проблемы какие? Какая-то необусловленная, длительная кровоточивость десен, необусловленные и длительные, и частые носовые кровотечения, особенно если появляются на коже не, не ситуационные, как говорится, нет травмирующих факторов, а на коже появляются беспричинные синяки любых размеров, как пятнистые, так и мелкоточечные, какие-либо высыпания, особенно на конечностях нижних, верхних. Если бывают необусловленные, вдруг появившиеся обильные месячные. У женщин это всегда прежде всего необходимо пойти и сдать анализ крови на количество тромбоцитов и длительность и сворачиваемость крови количество тромбоцитов в норме 200 тысяч от 200 тысяч до 400 тысяч и снижение количества менее 150 тысяч может вызывать какие-либо клинические проявления, те же самые синяки и кровоточивость кожи и слизистой, может не вызывать. Снижение количества тромбоцитов, или так называемая тромбоцитопения, может быть связано с заболеванием крови, в народе говорится, болезнь Верльгофа или идиопатическая тромбоцитопеническая пурпура. Она может иметь тоже причину, но может и не иметь причину, без причины. И второй момент, что чаще всего бывает тромбоцитопения связана с различными факторами. Это длительный прием нестероидных противовоспалительных препаратов, анти... например, что такое? аспирин, ибупрофен, салицилаты и так далее. Особенно в этом в плане опасен препарат аспирин. То, что, все мы, принимаем То, воды, что да? мы принимаем, особенно без причины. А бывает, что и на одну, после одной таблетки может развиться геморрагический синдром. Но все препараты аспиринового ряда и нестероидные особенно очень часто принимают. колонные боли, когда у больных беспокоят частые, боли в поясницах, в костях, в суставах особенно люди пожилого возраста, бесконтрольно и беспричинно постоянно пьют препараты, которые уменьшают эти боли, так называемые нестероиды, это ибупрофены, эндометоцин и так далее. Они как раз и очень опасны в развитии тромбоцитопении. Могут вызывать антибактериальные препараты, мы встречали на многих препаратах, это и цефалоспоринного ряда, сейчас же вообще антибиотики принимаются сплошь и рядом, особенно если тяжелая какая-то инфекция или вирусные заболевания тяжелые. Конечно, без антибактериальной терапии здесь не обойтись, но при назначении всех и даже не назначении приема, пускай это будет самостоятельно, надо помнить всегда что излишек препаратов может привести не только к положительному эффекту, а обязательно приведет и к побочному. И вообще я хочу нацелить, что любой прием препарата прежде всего нужно прочитать инструкцию, какие побочные эффекты вызывает тот или иной препарат. И обязательно соблюдать эту инструкцию как в дозировке, как в длительности приема. И если при необходимости принимать длительно препараты, Такие, может быть, как препараты, применяемые при заболеваниях щитовидной железы, тироксин, меркозалил. Обязательно необходимо контролировать анализ крови, но ну, полностью развернутый анализ крови под счетом тромбоцитов и ретикулоцитов. Ну, болезни бывают разные, которые приводят к тромбоцитопении. Очень часто мы сейчас стали с этим сталкиваться носительство вирусного гепатита С приводит к тромбоцитопении. Вирусный гепатит В также само вызывает тромбоцитопению. Любая вирусная инфекция обязательно, даже без лечения, если она была тяжелой степени, длительно протекала, если взять анализ крови контрольный, будет лейкопения, тромбоцитопения. Другое дело, если оно проходящее. Что необходимо делать в таких случаях? Вот, допустим, пациенту необходимо длительно принимать медикамент, без него невозможно. Просто проконтролировать анализ крови. И если вы увидели, что уже имеется тенденция к снижению показателей, необходимо посоветоваться с врачом. Можно ли временно этот препарат отменить, потому что при отмене данного препарата количество через 5-7 дней, ну, максимум 10, должно восстановиться. Если уже оно не восстанавливается, опять-таки надо советоваться с врачом. Возможно, о замене препарата, возможно, если такая возможность есть, об отмене данного того или иного препарата. Увага всем, кто працюет на присадыбных делянках або на сельских городах, слід запамятати наступную информацию. Мы видели тяжелые случаи тромбоцитопении при использовании фастака или пестицидов, которыми на сегодняшний день обрабатывают огороды, дачи, Травиль поля колорадского травим века. колорадского жука. Дело в том, что может пациент не заметить, количество может быть и небольшое, но это вызовет тромбоцитопению. Сам пациент, пока не появятся у него какие-то клинические проявления, то есть синяки, геморрагии, кровоточивость, кровотечение, в никакой клиники другой не вызывается. И симптомов нет. Поэтому надо просто об этом помнить и как-то себя защищать при тех же самых травлениях колорадских жуков. Вот. Одевать соответствующие маски, одевать соответствующую одежду, которая обезопасит. Потому что мы встречали случаи, когда это травление попадало на кожу, в дыхание паров. И это бы вызвало очень тяжелую тромбоцитопению с выраженными клиническими проявлениями. Количество тромбоцитов, само снижение может не вызывать никакие клинические признаки. Но критическая цифра, которая будет меньше 30, в основе и, как правило, вызывает клинические проявления. То есть различные виды кровоточивости на коже и слизистых. Но если появление на коже, это опасно, Ну, не трагічно. Якщо появление кровотечений, особливо желудочного, кишечного тракту, почечне кривотічені, маточне ну, і тромбоцитопения тяжої степені, це завжди риск навіть для життя. Глядачі програми «Наше здоров'я звернулись на нашу електронну пошту з питанням, чи призводить користування гормональними контрацептивами до збільшення ваги у жінок. Сложившиеся стереотипы в нашей стране, они обычно связаны с тем, что появившиеся в 60-х годах прошлого столетия таблетки имели очень высокие дозы гормональных контрацептивов, примерно в 40 раз было выше доза, чем сейчас. То есть одна таблетка содержала приблизительно 200 современные упаковки, то есть двухмесячного приема. Да, конечно, это были очень большие дозы, вызывало и пополнение женщины, огрубение голоса, и оволосение, и в будущем бесплодие могло дать кровотечение. Вот. На сегодняшнем этапе, конечно, современные таблетки не имеют таких побочных эффектов. Но стереотип сложился, к сожалению, и о нем очень много еще приходится его очень долго его еще ломать. И в интернете очень сильно он имеет влияние на нашу молодежь, где ну, все мы понимаем, что интернет это по сути мусорная корзина, в которую сбрасывается очень много негатива и в отношении гормональных контрацептивов тоже. Но хочется сказать, что медицина же на месте не стоит, фармацевтическая промышленность тоже, и каждым годом создаются все более и более современные и менее влияющие на организм женщины таблетки и еще кроме того, что обладает контрацептивным, то есть предохраняющим от беременности эффектом, так еще дополнительными лечебными эффектами. Даже бывают такие ситуации, что девочкам, не живущим половой жизнью, мы назначаем их с лечебной целью. Вот. И в принципе весь мир имеет уже десятилетиями опыт положительной применения хотелось бы сказать, вот страны Запада, они же принимают женщины в этих странах точно такие же таблетки, как и наши женщины. Ведь Украина же не создает своих контрацептивов. То есть это те же таблетки. Но почему-то так сложилось, что на Западе девушкам они почему-то не вредят, а для наших украинок неприемлемо. Да мы же точно такие же, как и девочки Голландии, Германии. Вот по статистике, в Голландии 70% сексуально активных девушек принимают гормональные контрацептивы. Вот. И если взять, например, сравнение Италии, где только 25% принимают девушек, так у них и получается вот эта корреляционная связь вся четко прослеживается. В Голландии меньше всего делают абортов девушки, больше всего в Италии. Самая высокая материнская и детская смертность в Италии, самая низкая в Голландии. Самая большая продолжительность жизни женщины в Европе в Голландии, самая низкая в Италии. Вот. Мы же не сравниваем с Украиной, да? это разные экономические ситуации, разное медицинское обслуживание, но вот при равных условиях количество абортов, количество приема контрацептивов прямо пропорционально здоровью женского населения. а в дальнішому і будущее покоління, яке виросте після этого. Всі ми знаємо, що наркоманія – це жахливо. Але ми не до кінця усвідомлюємо, наскільки трагічними можуть бути її наслідки. Що про це думають, наприклад, хірурги-стоматологи? Дізнаємось з нашого наступного сюжету. Костянтин Малий завідує відділенням стоматологічної хірургії Кіровоградської обласної лікарні вже тривалий час. Окрім профільних патологій, флегмон і так далі. Часто йому, як лікарю та його команді, доводиться стикатись із так званими остеоміалітами наркозалежних. врачам стоматологам все чаще приходиться сталкуватися з. нетипичными формами проявления воспалительных заболеваний в челюстно-лицевой области. К нетипичным формам мы относим сейчас, как правило, больных, страдающих наркоманией. Проблема большая, проблема социальная, занимает на сегодняшний день гораздо более объемный процесс, чем алкоголизм, чем психические заболевания. На данном этапе появился один из очень токсических наркотических препаратов, так называемый винт. Он, это очень сложный химический препарат как таковой, но довольно прост в приготовлении кустарным способом. В практике он имел название «Привитин». Первое его Употребление отмечается американскими военными во Вьетнамской войне. Он применялся для солдат, выполняющих большую нагрузку. Это солдаты специальных назначений, которые могли... Достаточно было одной таблетки, полмиллилитра этого препарата, чтобы солдат мог практически сутки бежать, выполнять нагрузку военную, физическую. Конечно, после истечения этого срока наступала э, катастрофа, но э, учитывая, что этот препарат был сделан в лабораториях э, военных, то есть это был препарат э, чистый, лабораторный, и военные медики умели э, быстро выводить этот препарат. На данном этапе э, этот препарат э, вошел в жизнь наших э, больных э, людей, к сожалению, очень довольно молодого возраста. Мы сталкиваемся, сейчас наркомания очень помолодела, мы сталкиваемся, у нас были э, больные от 8, 12, 15, 20, 25 лет. То есть практически это генофонд нашего, э, так сказать, э, общества, который э, погибает. За рахунок чего наркопрепарат ВИНТ є настільки небезпечним для людского организма? В его состав входит красный фосфор. И вот эта вот составляющая часть является огромным разрушителем не только челюстно-лицевой системы, не только внутренней системы, но и кожного барьера и слизистого. То есть при применении этого препарата возникает гашение иммунной системы, тормозится защитный механизм человека, в связи с чем в организме происходят необратимые деструктивные изменения. То, с чем приходится нам сталкиваться все чаще и чаще, это э, остемилиты э, больных нарко, э, наркологически зависимых. Попадая к нам, эти больные, э, как правило, э, имеют, э, в общем, довольно э, вид. Э, страшный, не побоюсь этого слова. Почему? Потому что при э, такой патологии происходит э, полностью э, деструктирование костной структуры, э, кости э, слизистой, то есть при осмотре больного отмечается э, огромные оголенные участки кости, то есть э, э, ткань не закрыта слизистой, это просто голый кусок кости э, серо-землистого цвета, Абсолютно обескровленный, попадают, как правило, после удаления больные такие, уже с выпадениями зубов. И для того, чтобы произвести лечение таких больных, требуется гораздо больше сил, гораздо больше медикаментозного обеспечения, чем простым больным. Почему? Потому что при вот такой вот ситуации невозможно лечение зубов, эти зубы подлежат удалению. При удаленных зубах рана не зарастает, не затягивается, она продолжает разрушаться. Если не вовремя обратился больной и имеет тенденция к нарастанию воспалительных процессов, таких как абсцессы, флегмоны, После даже оперативного лечения, после вскрытия вот этих вот воспалительных процессов, раны заживают практически очень длительно, тяжело оставляя рубцы большие, фиброзные, оставляя оголенные участки кости, тканей, что приводит к тому, что приходится делать пластику, закрывать местными тканями вот эти вот дефекты. При операции на таких костях сложность в том, что кость поражается массово. Иногда мы встречались до того, что идет полностью поражение нижней челюсти. При таких вот операциях, учитывая применение вот этого вот препарата винту у наркоманов, оперировать нужно, выкусывать полностью кость, До е, ткані, які, е, ну где хомаліше є е, е, сосудиста св'язка, все остальное нужно повністю удалять. то тобто, це получаются дефекти. До речі, в ординаторській відділення ЧЛХ обласної лікарні силами лікарів зроблено своєрідний міні-музей, експонати якого це якраз різні показові патологічні фрагменти, видалені при деяких нестандартних оперативних втручаннях. Серед них Е и секвесты щелып, что залишилось после важких выпадків о у наркоманов. Это вот то, что представляет собой секвестры. Это участки деструктированной кости. То, что мы удаляем у наших больных страдающих наркозависимостью. Это участок верхней челюсти секвестр, это участок нижней челюсти секвестр. Вот. Это участок скуловой кости с орбитой, где то есть вот здесь уже глаз проходил. Это тоже часть секвестра. Хорошо, вот такие вот наши пациенты, кости эти очень тонкие, вот не только сейчас, они пергаментные, то есть они отламываются очень просто. Вот э, это уже тот участок, который мы забрали, но у человека спокойно можно вот эту кость раздавить в руках. Вот такие вот наши, то, что мы оперируем, вот такие больные. Естественно, как вы видите, оставляется это все страшными дефектами, которые очень тяжело восполнить, очень тяжело вернуть человека в строй, потому что все вот эти вот наши участки кости – это речевой аппарат, это фонетика, это Прийом пищи, то страдає в основному далі організм не тільки в частності, но і в целом лікування таких хворих звичайно ускладнюється і їх важким матеріальним станом. Всі гроші йдуть на те, щоб купити дозу наркопрепарату. Тож виходить жахливе замкнуте коло. Ці хворі, як правило, очень рідко досіжують до кінця, то до кінця тому що Они избегают, что, как бы, Проблема наркомании это зависимые люди, они постоянно требуют какой-то вот дозы. Поэтому снова и снова они обращаются к нам все более и более запущенном состоянии. Это фотография от больного, который обращался с проблемами, как вы видите, то есть фактически челюсти у человека уже нет. Вылечить такого человека ⁇ это огромные энергозатраты, это финансовые затраты, ну, естественно, моральные. Как правило, такие больные э, погибают э, от э, заражения крови, то, что называется сепсис, потому что обращаются они э, очень редко, э, обращаются в поздних стадиях, и, как правило, анамнез э, жизни ихней. приводить к тому, що больни ілі остаются з уродствами, или же эти больные умирают. Можливо, вміст цього сюжету для когось із глядачів видасться занадто жорстким. Але замисліться, мова йде і про ваших дітей, і їм краще знати, що таке наркоманія насправді ефорія на короткий час і потім страшна, тривала розплата власним здоров'ям та життям відділення фізіотерапії у дитячій полікліниці номородин це територія завжди заповнена відвідувачами. Власне, це і не дивно, адже саме різноманітні курси саме такого лікування профільні лікарі вважають справою надзвичайно важливою і навіть необхідною. Фізпроцедури – це є самим можна сказати, сранітельно дішовим доступним і по ефективності не поступаючим другим лікарським засобам. Детки сюди приходять з удовольствием. Наші методи безболезненні. Е, вони медсестри всегда им улыбаются. Чому ж конкретно є позитивний вплив фізпроцедур на здоров'я дітей? Педиатр к нам в основному е присилають деток з захворюванням верхніх дихальних шляхів. при различных вирусных инфекциях, при лоры, к нам присылают сатитами, с гайморитами, тубус-кварц, лазеротерапию, которые, воздействуя на слизистую оболочку, могут предотвратить развитие вируса, микробов, снять воспалительный процесс, помочь сформировать иммунную систему местную. Мы можем воздействовать на рефлексогенные зоны, воздействовать, допустим, на тем же кварцем общим, на стопы, на пяточки или на, применяя азокеритовые аппликации на стопы, мы называем сапожки. Мы можем Прідотвертіть развитие дальнейшего воспалительного процесу в бронхах, в легких. До речі, парк техніки у дитячій фізіотерапії за останні десятиріччя помітно оновився. У нас є інгалятори прекрасний з різними видами інгаляції. Зараз у нас новий, що появився інгалятор, небулазер. Це один із нових видів інгаляції, котрий при в кожному інгаляторі имеется камера. которая превращает вот это лекарственное вещество в мелкодисперсную смесь. И таким образом легко и быстро поступает лекарственное вещество в верхние и нижние дыхательные пути. Ребенок хорошо откашливается, слизистая не сохнет, реснички нормально работают. Тоже молодые матуси имеют весь медичный арсенал популярных ПИС-процедур. Кабинет светолечения, магнитотерапии теплолечение, где применяются закеритовые аппликации на грудную клеточку, на носовые пазухи, при различных заболеваниях неврологических, перед применением массажа получаем закеритовые аппликации. Имеется большой кабинет электролечения, где мы применяем как гальванизацию, электрофорез, амплипульсы, ДДТ-терапию. Применяем электрофорезы при различных заболеваниях. Этот метод тоже очень удобен тем, что он улучшает трофику тканей, и мы можем методом электрофореза ввести лекарственное вещество ребенку безболезненно, где возникает депо в мышечной ткани и на протяжении определенного времени постепенно поступает в кровь. Имеется кабинет дарсонвализации, ультратонотерапию. СВЧ-терапию. Эти все методы, они направлены на то, чтобы снять воспалительный процесс, повысить иммунитет у ребенка. Физиотерапевтические процедуры, они важны как в поликлинике, так и в домашних условиях. И все многие мамы, которые проходят у нас лечение, они в этом убедились. Даже если забывает педиатр назначить их, То е, мамочки самі приходять к нам і просяться на процедурки. Ми їм назначаємо, е, консультуємо, тому що це дуже важливо в лічені будь-якого заболівання. Якщо ви не встигли подивитися програму, ви можете знайти її на сайті нашої телекомпанії www.keodrk.tv. І пам'ятайте, здоров'я це найцінніший капітал.